зиму провожаем, весну закликаем. Ой, масленица с встретим тебя хорошенько. Сыром, маслом и яйцом, и румяненьким блинцом. Там не едет сыровар, сыровар, молоденький, зовут его Володенькой. Лучших праздников в России. По-разному встречали на Руси масленицу. От великого буйства до полного запрещения. На самые занимательные потехи восходит кавернок императора Петра Первого. В веке разъединенная раздорами князей Русь лицом к лицу столкнулась с сильным войском кочевников, половцев. О походе князя Игоря повествует слово о полку Игореве. Вернусь я, бедная кукушка, по Дунаю речки полечу, и рука с бобровой опушкой наклонясь каяли каяле омочу. Улетят, развеются туманы, и откроет очи, Игорь князь, И утру кровавые яраны Над могучим телом наклонясь. На